вот из этого исходим. Спасибо. Спасибо вам. С нами ли телеканал 92 News HD Plus Пакистан? Thank you, ma'am, and good day. I'm Shahid Guman, correspondent 90 News Pakistan. I have three Я из questions. My first Пакистана. question is, У меня according to 3 вопроса к news вам. reports, В the соответствии Pakistani с government of Mr. Shehbaz докладами Sharif is holding правительство talks with Russia for cheap Шахбаза oil. Шарифа Would ведет you переговоры confirm с on Россией which о level these поставках talks дешевой are going нефти. on? Не могли бы вы это прокомментировать, на какой стадии сейчас переговоры? Комплекса, как вы знаете, западные страны приняли ряд нелегитимных ограничений. В частности, продвигается антирыночная схема, о которой мы говорили сегодня, с установлением предельной цены на российскую нефть. Россия уже заявила, что не будет продавать энергоресурсы тем странам, которые пойдут на поводу у инициаторов разного рода ограничений. В этих условиях Россия нацелена на сохранение экспорта нефти путем переориентации поставок в страны Азиатско-Тихоокеанского региона и Южной Азии, где партнеры руководствуются национальными интересами. Теперь о российско-пакистанском взаимодействии в сфере энергетики. История насчитывает более 60 лет этого сотрудничества, охватывает различные направления, включая геологоразведку в Пакистане, реконструкцию электростанций, развитие инфраструктуры. Мы придаем большое значение реализации флагманского проекта строительства газопровода «Пакистанский поток» из Карачи в Лахор. 30 ноября в Москве состоялась встреча государственного министра энергетики Пакистана с руководством Министерства энергетики России. Обсуждался широкий круг вопросов, включая экспорт энергоносителей в Пакистан. Условия возможных поставок, в том числе цены контрактов, будут определены в результате коммерческих переговоров между уполномоченными компаниями. Если вас интересуют детали этого аспекта, то, пожалуйста, вы можете обратиться в Министерство энергетики России, или мы можем передать ваши вопросы и помочь с обратной связью. Yes, my second question is, Chinese president recent visit to Saudi Arabia is being considered a great shift of the relationship between US and Saudi Arabia. Си Цзиньпиня в Саудовскую Аравию считается большим сдвигом в отношениях между США и Саудовской Аравией. Как вы это оцениваете? На такой же вопрос изданию The Moscow Post. Единственное, что могу добавить, мы рассматриваем данный визит как еще одно подтверждение формирования справедливого многополярного мироустройства. Видим, что наши арабские партнеры отстаивают свои национальные интересы без оглядки на Вашингтон. Еще раз хотела бы обратить ваше внимание, что подробно ответила на этот вопрос вашего коллеги, который задан мне был буквально 10 минут назад. И последний вопрос заключается в следующем. В прошлом месяце в Кении было совершено убийство пакистанского журналиста, который был против смены режима в Пакистане. Как вы могли бы это прокомментировать? Безопасно ли пакистанским журналистам находиться в России? Последовательно выступаем против насилия в отношении представителей СМИ. Сегодня как раз дата, тот день, о котором я подробно говорила в вступительной части, связанный с защитой журналистов, их безопасностью. Что касается заданного вами вопроса по расследованию факта убийства журналиста Аршада Шарифа, ведется, как я понимаю, кенийскими, так и пакистанскими властями. Исходим из того и надеемся, сопереживаем, и надеемся, что виновные будут найдены, понесут заслуженное наказание. Я хотела бы отметить, что профессия сотрудника СМИ, корреспондента, оператора так или иначе сопряжена с повышенными рисками. Именно поэтому многие профильные международные институты разрабатывают особые меры защиты и поддержки корреспондентов. Профессия не связана с покоем, комфортом. По-настоящему работающие журналисты как раз связывают свою жизнь с зоной риска. Я могу заверить вас, что на законодательном правоприменительном уровне безопасность журналистов в нашей стране обеспечивается на должном уровне. Они работают и в стране, они соблюдают законы, меры ответственности за нарушение законов четко прописаны в соответствующих нормах. При этом мы понимаем, что сейчас большое количество журналистов российских находится в зоне проведения специальной военной операции, подвергаются постоянным
обстрелам, даже не находясь на передовой, но просто в районах Донбасса со стороны вооруженных сил Украины, конечно, те, кто работает в этом регионе, безусловно, их деятельность сопряжена с